Сегодня 2 сентября, день свободного ветра в крыльях. Так прекрасно чувствовать себя свободным. Но настоящая свобода начинается тогда, когда отпустишь на свободу другого. Птицу, бумажного змея, игрушечный самолет, себя. Я спросил у свободного ветра, что мне делать, чтобы быть молодым. Мне ответил играющий ветер: будь воздушным, как ветер, как дым. Я спросил у могучего моря, в чем великий завет бытия. Мне ответило звучное море: будь всегда полнозвучным, как я. Я спросил у высокого солнца, как мне вспыхнуть светлее зари. Ничего не ответило солнце, но душа услыхала: гори. Будьте здоровы и счастливы.